Асти, кто там? Кто это? Мы приехали. Эх, красота, красота. На речку. И собачку выгулить, и себя выгулить. Пока погода разрешает нам это сделать. Ветерок сегодня дует, ну ничего страшного. Смотрите, как красиво. Как красиво. Ух, он ее. Ляля, она тебя боится уже. Она тебя боится. Асти. Она тебя боится. Не ковыряй. Такая жабушка. Асти. Асти, нельзя. Ну, нельзя. Боишься, да? Сам боишься? Вместо стола взяли скамейку. Что такое-то? Как поливать? Струенькой. Правильно, надо вот так, наверное, маленечко. Этого достаточно, чем вот это все лить полбутылки туда. Он теперь успокоиться не может. А он ее к дереву подогнал, она Пойдем ее в море отпустим. Она теперь там, видать, сидит, побаивается. Он, видишь, вокруг нее и орет, и все на свете. Пойди. Ты ее не вот так по бокам, а сверху и снизу. Да, вот так ее. Пойдем, мы тебе помогать будем. Может, за ногу? Да подожди ты, ёпта. Да. Не, еще прикоснулся. Ура! Скорей! Скорей спасать! Спасать скорей! На бережок, наверное, посади, пусть сама прыгнет. Ё-моё. Вот и все. Вот и все. Котик, все. Все. Хочешь поздороваться? Нет. Давай, здоровай. Нет.
Собачка бегает. Что такое забрали? Забрали. А где твоя игрушка? Астя, а где игрушка? Сейчас-то мы ее, наверное, не найдем. Никто не знает. Вон она. Вон игрушка. Вон. Давай, скорей, скорей неси. Ай, молодец. Ай, молодец. Ху-ху. Видишь, как хорошо? Да. Астя играет. Я с аппаратом не могу, Ляль, тебе с тобой сильно играть. Сейчас попробую другой рукой. Ты чё, отдай? Отдай. Дай. Вот ты отошел, ждешь, ты мне ее дашь? Тихо, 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 тихо. Фу! Ад, молодец. Ай, молодец какой. Что ты теперь туда смотришь, ищешь, да? Шашлычки у нас жарятся. Ну, шампура, конечно, купила, в общем, у нас. Шампура мы забыли дома и решили не на решетке. И заскочила в магазин за углем. И я вот такие вот купила писюшины. Но я же не подумала, что они могут быть короче, чем наш мангал. В общем, еле-еле присобачить. В общем, эти уже чуть-чуть по-тихому подгорают. Ну ладно. Следующую партию, я думаю, надо просто количество поменьше мяса надевать. Саша по привычке надел 5 кусков. Вот. Куда вы ходили? Посмотреть, что там. Очень вкусно пахнет мяском. Гуляешь так по лесу, а пахнет мяском. Сейчас я по тропиночке сюда пойду. Котик, пойдем проверять. Пошли, что там. Пойдем проверим. Ух ты. Собака у нас уже зашла в воду попить. Там берег не очень хороший, поэтому пришлось не с берега пить, а в воду залезть. Ну, он это с удовольствием делает. Вот он мне уже несет. Неси сюда. Айда, неси. Пойдем дальше. Пойдем дальше по тропинке посмотрим, что там. Ой, ё-моё, снес меня, снес сам. О, смотрите, сейчас. Ёпта. А игрушка-то где? Игрушка где? Ты оставил? Асть. А, вот она. Все, поняла. Ладно. Сюда не тащи, а то не вытащим, не найдем. Мы ее не найдем здесь потом. Все, пусть лежит здесь. На обратном пути заберем. Пошли пока. Пойдем позырим. Что там, есть проход? Ну, полезли мы с ним.
Полезли. Так, уже в этом, по-моему, клещ. Ну-ка, пошли к папе быстро. Саша! Ой, блин. Асти! Асти, быстро пошли к папе. Саша, у него там в боку, по-моему, клещ. Вот. Сидеть. Вот. У меня, смотри, сидеть. Вот бок. Вот этот бок. Ну вот. Да. Костер его. Все-таки есть собаки. Так. Стоять. Стоять. Че стоять? Подожди ты. Ничего, живой? Да, вроде бы тут уже ничего. Вот ты груля. Ой-ой-ой, какой притащил. Палку. Ну давай. Они еще внутри. Да, греют. А это что? Ты много сделал. Вот эти вот мяски, которые около ручки, они не прожарятся. Надо по 3 кусочка, чтобы просто вот Мы сейчас эти съедим, а эти пододвинем. Угу. Давай тогда снимать. Чем снимем? Эти-то точно готовы. Думаешь? Да, ну конечно. Проверяю. Я поняла. Я не понял пока еще. Ну раз сжираешь, то уже все окей. По 3 кусочка, 2 подвинь. Так что? Да. Вот как раз они в серединке, пусть доделываются. Ах ты! Горячо, что ли? Горячий сырым не бывает. Все готово. Ты мне вот скажи, зачем вообще такие шампура делают? Ну вот. А супер маленький мангал. Ну на супер маленький, там какое-то железо, может, не такое. Я имею в виду, что, ну, это вот как мы сейчас, в принципе, вот забыли, пошли, быстренько купили там хоть что-то. Ай, о, пока горячий, давай сожрем. Давай. Все. Ну вот и я. Всем привет. Пробуем мяско. Замачивали в дороге в кефире. То есть дома посолили, поперчили, заехали в магазин, купили кефир. Саша залил все это дело. Асти ждать нельзя. А Саша залил, и все. Пока ехали, подзамариновалась. Ну, хотя мы любим даже без всякой мариновки. Очень вкусненько. Я прям от этого хотела. Вкуснятища.
сейчас достанем плиту, будем готовить чай. Саша уже это и делает. Мы там кастрюльку не взяли. Так все хорошо. Как кастрюльку не взяли? И что теперь делать? Нам надо это помыть. Там больше ничего нету, да? Помыть ее в речке, сполоснуть водой. Все. Вот это печаль печальная. Ну, давай пробовать. У нас там точно ничего такого нет? Котелка какого-нибудь? Вот это ни хрена себе. Чаевники. Да. Без задумчивости. Да, он даже уже не нюхает, он Лишь знает. так, да? Так, ну Саша у нас уже куда-то пошел. Там, видимо, берег хороший. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Где-то бутылку нашел, банку железную. Ну, люди бросают, он с удовольствием играет. Она гремит. Она гремит, он с удовольствием играет. Вот собака. Пошли папу искать. Ой-ой-ой-ой. Ой. Ой, зайчик, ой, зайчик. Эй. Ты все, да? Ну, Так быстро? как надо? Ну, она же как бы в кефирчике была, как бы немножко жирновастая. А? Жирный чай не повредит? На морозе согреет? О, видишь, мясо понял. Энергии хоть отбавляй, перевернет мангал. Очень послушная собака. Сидит, ждет мяса. Ждать. Ждать. Фокус-покус. Кусок мяса. Ждать. Можно. Молодец. Молодец, собака. Все. Пока нету. Новая порция еще не готова. Все? Ждем. Меня зачем? Посмотреть на твое довольное лицо, как ты доволен, что у нас такая плитка. Только присела посидеть на троне, отдохнуть. Ася притащил палку. Сначала мне пихал. Я сижу, семечки щелкаю. Папа ловит рыбу. Астя бегает, играет.
Полная идиллия. Красота, вот так сижу и смотрю на такой пейзаж. Небо очень нравится. Красивая такая голубизна проступает сквозь серые тучки. Прям вообще кайф. Очень хотела давно выехать, не выезжала давно. Так, посидеть, побалдеть. Ну чё, отойди. Хитрый какой. Давай лапу. Правильно. Лежит. Собака. Ну да. Молодец. У меня еще это лучше, кстати. Маме неси, маме неси. Сейчас. Напоследок развели костерочек прямо на бережке. Здесь уже было место, поэтому угли скинули. И посидим сейчас, побалдеем. Мы кипятим еще раз чаек. А шампурики, которые я покупала, я здесь вот на дереве нашла решетку. Кто-то оставил решетку. Ну, вдруг кому-то пригодится. Я сюда добавила шампурики. Ну, мало ли, так вот кто-то приедет, забыл, бах, увидят, найдут. Да, да, собачка? Вот он какой красивый.